Данная кнопочка с таким обозначением — это включение-выключение стиральной машинки. Данная кнопочка у нас пуск-пауза. Это у нас селектор программ. Здесь мы выбираем автоматическую программу, то есть выбираем, допустим, ежедневную стирку. Далее на панели у нас есть дополнительные опции для того, чтобы мы могли внести какие-то изменения в работу автоматической программы. То есть мы можем поставить отжим меньше, можем поставить его больше, можем вообще его отключить. Также мы можем сделать несколько полосканий, вместо 2 сделать 3. Также мы можем изменить, естественно, температуру воды, поставить температуру повыше или выключить ее вообще. Вот. После того, как мы выбрали программу, внесли какие-то свои дополнительные изменения, мы захлопываем, естественно, кладем белье, засыпаем порошок, захлопываем люк и нажимаем кнопочку пуск-паузы, и машинка у нас начинает работать. Подписался на мой канал, плюс в карму.